А можно ли делать ремонт без присутствия заказчиков, если они уезжают? Конечно, у нас такая практика обычно часто бывает, когда нет заказчиков. Работают, уехали, там много разных причин. У нас с вами заключен официальный договор. То есть наши люди все порядочные. То есть никто никуда не лазит, никто никуда не... Наша задача только вот туалет, ванна, там коридор. Больше мы никуда не заходим. Обычно часто бывает, люди уезжают, там, летом, там, дачи, все что угодно. Мы всегда с вами, с заказчиками на связи, всегда все пытаемся согласовать по телефону, показываем видео, фотоотчеты, все это предоставляем заказчику.